Борис Леонидович Пастернак. Баллада. 1916 год. Читает Лев Литвинов. Бывает курьером на борзом раскачется сердце, и точно отрывистость азбуки Морзе черты твои в зеркале срочны. Поэт или просто глашатай, герольд или просто поэт, в груди твоей топот лошадный и сжатость огней и ночных эстафет. Кому сегодня шутится? Кому кого жалеть? С платка текла распутица, и к ливню липла плеть. Был ветер заперт наглухо, и штемпеля влеплял, как оплеухи наглости, шалея конь в поля. Брецал мундштук закушенный, врывалась в ночь лука, конь оглушал заушиной раскаты большака. Не видно низги, но затем в отдалении движенье, лакей со свечой в колпаке, мельчая, коптят тополя, и аллея уходит за пчельник, истлев вдалеке. Салфетки белей алебастр балюстрады, похоже, огромный, как тень бродобрей, макает в пруды дерева и ограды, и звякает бритвой об рант галерей. «Впустите! Мне надо видеть графа!» Вы спросите, кто я? «Здесь жил органист. Он лег в мою жизнь пятеричной оправой ключей и регистров. Он уши зорниц крюками прибил к проводам телеграфа. Вы спросите, кто я? На розыск Каяфы. Отвечу, путь мой был тернист. Летами тишь гробовая стояла, и поле отхлебывало из черных котлов, забываясь, лапшу светоносного облака. А зимы другую основу сновали, и вот в этом крошеве я, черная точка дурного, в валящихся хлопьях хорошего. Я пар отстучавшего града прохладой в исходную высь воспаряющий. Я плодовая падаль, отдавшая саду все счеты по службе, всю сладость и яды. Чтоб музыкой хлынув с дуги бытия в приемную ринуться к вам без доклада, я мяч полногласия и яблоко лада. Вы знаете, кто мне закон и судья. Впустите, мне надо видеть графа, о нем есть баллады. Он предупрежден. Я помню, как плакала мать и граф их, как вздрагивал дом, обливаясь дождем. Позднее узнал я о мертвом Шопене. Но и до того, уже лет в 6, открылась мне сила такого сцепления, что можно поднять и землю унесть. Куда потекли фонари околотка с пролетками и мостовыми, когда б их марева не было, как на колодку набита на гул колокольных октав. Но вот их снимали, и в хлопья облегшись, пускались сновать без оглядки дома, и плотно захлопнутой нотной обложкой валилась в разгул листопада зима. Ей не доставало лишь несколько звеньев, чтоб выполнить раму и вырасти в звук, и музыкой, зеркалом исчезновения, качнуться, выскальзывая из рук. В колодец ее обалделого взгляда, бадьей погружаясь в печаль, и, дойдя до дна, подымалась оттуда балладой и рушилась былью в обвязке дождя. Жестоко продрогши, и до подбородков, закованные в железо и мрак, прыжками, прыжками, коротким галопом летели потоки в глухих киверах. Их кожаный строй был, как годы, боросчат. Их шум был, как стук на монетном дворе. И вмиг запружалась рыдванами площадь. Деревья мотались, как дверцы карет.
насколько терпелось каналам и скатам, пока мест чекан принимала руда. Удар за ударом, трудясь до упаду, дукаты из слякоти била вода. Потом начиналась работа гравиоров, и черви, разделав сырье под орех, вгрызались в создание гербом договора, за радугой следом ползя по коре. Но лето ломалось, и всею махиной на август напарывались дерева, и в цинковой кипе фальшивых цехинов тонули крушенья, шаги и слова. Но вы безответны. В другой обстановке недолго б длился мой конфуз, но я набивался и сам на неловкость. Я знал, что на нее нарвусь. Я знал, что пожизненный мой собеседник, меня привлекая страшнейший истяк, молчит, крепясь из последних, и вечно числится в нитях. Я знал, что прелесть путешествий и каждый новый женский взгляд лепечут о его соседстве и отрицать его велят. Но как пронесть мне этот ворох признаний через ваш порог? Я трачу в глупых разговорах все, что дорогой приберег. Зачем же, земские ерыги и полицейские крючки, вы обнесли стеной религии отца и мастера тоски? Зачем вы выдумали послух, безбожие и ханжество, когда он лишь меньшой из взрослых и сверстник сердца моего? Мои драгоценные слушатели, если вам нравятся стихи в моем исполнении, не забывайте ставить лайк и поддерживать канал подпиской. Искренне ваш, Лев Литвинов.